Всем доброго дня, с вами Лада Веста Спорт Клуб. Никогда не покупайте вот такую вонючку. Запаха ноль с самых первых дней. Защитная пленка снята, видите, да? Тупо занимает место в подстаканнике. То два, а из-за этой штуки один. Если кому интересно, кстати, какой пылесос купить для машины, работающей через прикуриватель, пишите, ставьте лайки. Следующее видео я отсниму, какой пылесос я купил. У него кучу насадок. Вот. Подписывайтесь на мой канал, увидите все лайфхаки у больших видео. Вот. А пока я пойду поработаю.